Меня зовут Зайка Юлия. И сейчас мы находимся в Болгарии, на солнечном берегу, в лагере Дельта Дальтапич. Ну, вкратце мы хотим рассказать о нем. Во-первых, это очень хорошее местоположение, очень близко к морю. Вот если можно присмотреться, уже видно море. Общительный очень персонал, люди. И, в принципе, даже как и для маленьких детей, так и для взрослых тут точно есть чем заняться. Развлекательные игры каждый вечер и хороший уход вообще за детьми. Хорошие, уютные номера и комнаты, поэтому мы очень очень все Нам все нравится, да. Меня зовут Емафеева Дарья, я сейчас окажусь в Болгарии в чудесном отеле Delta Beach на столкновенном береге. Тут все очень отлично, через отели. Тут комната очень красивая, близко море, хорошая вечерняя программа. Детям тут очень нравится и взрослым тоже. Тут очень вкусная еда и очень классно. Мне нравится, тут можно собрать, за каждую вечернюю программу можно собрать баллы, и ты можешь выиграть за 2000 ночной купания, можешь вызвать, ну, дискоте... песни на дискотеке и всякое разное другое. В бассейне будете вот купаться, и вон там есть еще один. Тут приезжает куча спортсменов, этот лагерь считается даже. Привет. Мы находимся в лагере Дельта Бич. Я хочу назвать одну особенность этого лагеря. Это медперсонал. Медперсонал тут э, очень дружелюбен. Э, в любую минуту окажет любую помощь, даже когда там критические ситуации. Э, врач очень, я э, сказал, дружелюбный. Он даже может лично отвезти вас в больницу. Всем привет, меня зовут Данил Деев. Я нахожусь в отеле Дельта Бич. Это очень классный отель. Здесь очень много развлечений. Каждый день здесь проходит два соревнования по волейболу и футболу. Ну, много участвовали в этих соревнованиях и иногда добавляли хорошие победы. Привет. За баллы можно заработать баллы за всякие. Игры, а баллы можно обнять на всякие, на всякие очки. К примеру, ночное купание в бассейне. Мы сегодня ночью будем купаться. есть два бассейна, один бассейн для карда, другой для спортивных соревнований, а третьего не видно. Он в своей комнате. Также есть аниматор, есть аниматорские комнаты. Там есть всякие развлечения, например, можно поиграть в теннис, взять мяч и поиграть в бассейн. Все веселые и... Вам в целом, ребята, понравилось отдыхать? Очень да. Да. Еще бы хотели вернуться? Конечно. конечно. Да. Ну, мы рады. Спасибо. Я мама Кати Балабаева. Она учится в гимназии. Мы здесь впервые на отдыхе в Болгарии. Нам очень все понравилось. Первое впечатление это, конечно попадаешь какой-то ну действительно это Европа там да? кусочек вот такой вот отели, такие современные постройки ну действительно сразу все впечатляет отель Дельта Бич очень нам понравился своим видом несколько бассейнов очень хороший дизайн его Здесь предусмотрено для отдыха, пожалуйста, столовая. три раза как положено кушали, два раза добавили сладости нам. Море очень теплое и как раз предусмотрено для того, чтобы и маленькие детки купались и отдыхали и это безопасно. Балканские горы они создают такой хороший горный такой микроклимат и очень мягкие очень такой насыщен кислородом. Номер наш, где мы жили, 4 человека. Холодильник нам ну, предоставили, хотя не в каждом номере, но по возможности можно найти возможность положить, допустим, продукт. Очень хорошо. И фрукты давали, и мороженое через день, десерты. Пожалуйста, по типу шведского стола. Каждый ребенок мог выбрать то, что ему нравится покушать. Голодные дети не оставались. Пожалуйста, тут и можно и пиццы купить, и какие-то перекусить что-то. Это все возможно. Для детей очень хорошо разработана была, вот аниматорская группа хорошо старалась каждый день. Э, предусмотрены были э, вечера, развлечения для детей. И каждый ребенок мог найти себе то, э, ну, чем он хотел заниматься. Э, и со... э, англичане приезжали в этом году, и детки тоже каждый день занятия по часу проводили, э, вот, ходили допустим, волейбол каждый день, акваэрологика, всевозможные спортивные мероприятия. Вечером, как положено, в 9 часов у них развлечения для всех деток. Дискотеки. Я думаю, что все детки, они останутся довольны. Потому что Дельта Бич, это действительно вот, Мы здесь были, и нам очень все понравилось.